Тучи отражались в лужах на асфальте. 4G на телефоне отхлебнул. В самолете рыбой пахнет. Ждет нас месячный ретрит на вахте. Рапуны, демоны ночные нас там ждут. Храпулы вселяются в коллегу там и тут. Зашли, поздоровались с друзьями, поделились домашними новостями. Радостные в комнату заселились, но пока еще не знаем, что в одного коллегу они уже вселились. Храпуны добавят огонька, храпуны. Отдыхай пока, набирайся сил, сынок. Первая ночь прошла без проблем. Ты обрадовался, что молитва и кирпичная крошка под ковриком тебе помогла. Но они лишь набирали силу и искали жертву, чтобы за второй ночи тебя окружили. Храпуны заключили с коллегами союз. Храпуны, тут бессилен даже профсоюз. За долгие годы ты изучил много техник, объездил полмира в поисках зелья. Наконец приехал в тибетский монастырь в надежде найти там эликсир. Но вот в монастыре выключили свет и все легли спать. И ты понял вдруг: храпуны — чудесные создания. Храпуны теперь и звать